Всем привет! Вышли со Степой погулять. Сейчас первым делом надо растопить котел. Девятое сентября. Начинаем топить котел. Чтоб маму погреть. Да, чтоб маму погреть. По котлу ничего не получилось, потому что не работает вентилятор. Надо вызывать дядю Сережу. Но это чуть попозже. А сейчас мы со Степой будем разгружать Славуту и ехать в село к детям играть. Это Степина подружка, ее зовут Соня. Здравствуйте. Все, снимали? Ну да. Дай 5, сынок. Дай Соне 5. Давай, я. Степа уснул. А у меня сейчас задание выставить все панцирные кровати, которые у меня есть, укомплектовать их, для того, чтобы завтра отвезти 100 километров от села, я не скажу город, точнее ПГД, там солдат лечат, ну и как бы нужны кровати. И там аж 7-я кровать. Так, это у нас нормальная, это нормальная, это нормальная, это нормальная, это ненормальная. Вот эти быльцы, это не от этой кровати. Тут надо варить какие-то другие быльцы. То же самое с этими быльцами. И тут их вообще нет. То есть на 3 кровати надо варить быльца. Мне кажется, это не быстро. Ножки для кровати варить будем уже завтра, а сейчас надо разобраться с вентилятором на котел. Вот я его открутил. Сейчас надо продуть компрессором и понести дяде Сереже. Давай, накалывай, накалывай. О! Решили камин растопить. Но когда на улице плюс 10, а то и теплей, это рисковая затея, может дымить. Какая красота! Сегодня я у червячков Марину обыграл, наконец-то. Она злая чуть-чуть. Сейчас час ночи. Я опять ловлю себя на мысли, вот бы не спать. Я один видос смонтировал. И если бы я не спал, я бы сейчас еще один видос смонтировал. А потом бы залив PlayStation аж на 4 часа. Завтра везу кровати. Перед тем, как везти их, надо сделать. Поэтому день будет тяжелый. А на сегодня все. Пока.